Друзья, приветствую вас на своем канале Словения с Хельга White. Уходящая неделя была невероятно насыщенная, у меня накопилось много новостей, которые я хотела бы с вами обсудить. Но перед тем, как мы начнем обсуждать новости, традиционно прошу вас поставить лайки, подписаться на канал и поделиться своим мнением в комментариях. На этой неделе всю Словению потрясло ужасное происшествие. На кольцевой дороге образовалась пробка в сторону города Копра. Там обычно всегда скапливается огромная колонна машин. И в эту колонну влетел грузовик. Грузовиком управлял словацкий водитель. Неизвестно, что произошло за рулем. То ли он заснул, то ли он отвлекся и не заметил, что впереди пробка. Абсолютно пока это остается неясным. И этот водитель на грузовике влетел в стоящую пробку. 56-летний словацкий водитель грузовика врезался в автомобиль. В свою очередь автомобиль Renault Clio, за рулем которого была 55-летняя словенка, въехал впереди стоящую машину, в которой находились два гражданина Италии 72 лет. И эти два легковых автомобиля из-за мощного толчка грузовика въехали в грузовик, который стоял перед ними. То есть легковые автомобили просто сплющило между двумя грузовиками. И шансов выжить у людей просто не было. Они скончались на месте. Из-за аварии пострадали также и другие автомобили, и начался пожар. Вся дорога была перекрыта. И сейчас вся Словения обсуждает это ужасное происшествие и думают над тем, как обезопасить наши дороги, чтобы такие ужасные аварии больше не повторялись. И, кстати, в Словении принято, что если вы останавливаетесь в конце колонны, в конце пробки или в конце колонны, которая едет очень медленно по скоростной трассе, то последний остановившийся автомобиль всегда включает аварийку. Но в данном случае аварийка бы не помогла. Непонятно по каким причинам словацкий водитель не успел остановиться. Кстати, он остался жив и практически не пострадал. Еще одна тревожная новость появилась на этой неделе. В окрестностях Любляны появляются люди в подозрительном фургоне, которые предлагают детей угостить шоколадкой и приглашают в свой фургон. Полиция предупреждает, что с детьми необходимо говорить о возможной опасности по дороге в школу и из школы. В каких же районах Любляны был замечен этот фургон или эти фургоны? Мы не знаем, это одна и та же банда подозрительных личностей или это один и тот же фургон, который перемещается от школы к школе. В районе Касезе, в районе Новой Фужины, начальная школа Йожеты-Мошкрича, Новый Ярше и Шкофлица. Это лишь несколько начальных школ в Любляне и окрестностях, перед школами которых в последние дни был замечен белый фургон с незнакомцами. Ученица одной из этих школ рассказала, что ей предложили шоколадку, затем предложили пройти в фургон, где есть еще много других сладостей. Другие дети рассказывали, что они брали шоколад, но сесть в фургон отказывались и убегали. В полицейском участке Любляны подтверждают, что им известно об этом происшествии и что они сейчас ведут активное расследование. В главный полицейский участок поступает около 10 таких сообщений ежегодно. При этом в полиции подчеркивают, что с детьми необходимо говорить о возможной опасности по дороге в школу и из школы. И просят граждан сообщать в полицию обо всем необычном, происходящем в окрестностях школ. Мой сын уже ходит в 6 класс славянской люблянской школы, но у нас ни разу за 6 лет таких случаев не было. И я думаю, что, скорее всего, это, возможно, связано с тем, что наша школа, она находится в частном секторе, и здесь нет оживленных улиц, одностороннее движение, и все чужаки сразу же бросаются в глаза.
То есть здесь абсолютно неудобно подъезжать на каком-нибудь таком фургоне и зазывать детей. Здесь все сразу видят. И, скорее всего, такие случаи происходили в тех школах, где вокруг находятся многоэтажки, где белый фургон не вызовет сразу же каких-либо подозрений. Но, конечно же, всем родителям нужно быть всегда начеку и объяснять своим детям, что никогда нельзя входить в контакт с незнакомцами. Никогда нормальный взрослый человек не попросит о помощи, не обратится за помощью к ребенку. В Испании впервые членом парламента стала женщина с синдромом Дауна. Мар Гальсеран стала депутатом парламента автономного сообщества Валенсия в 46 лет. Она заявила, что идет в парламент, чтобы продемонстрировать, что она способна занимать ответственную должность, и попросила общество видеть в ней не инвалидность, а человека. По ее словам, она интересовалась политикой с самого раннего возраста. На госслужбе она находится уже с 26 лет. До парламента она была замминистром здравоохранения Валенсии. Остается пожелать успехов Мар Гальсеран в ее новой должности. Невероятно тревожная новость пришла для нас из соседней Италии. Там произошел невероятный наплыв нелегальных мигрантов. На острове Лампедуза, знаменитый ранее как курорт с чистейшими пляжами, высадилось примерно 5000 мигрантов из Буркина-Фасо. Это рекорд со времени высадки 20 тысяч албанцев в Баре. Барки с мигрантами на Лампедузу прибывают ежедневно. Итальянцы просто в ужасе. Содержание одного мигранта им обходится в 60 евро в день. Это помимо первоначальных расходов на их спасение и уход. Правительство бессильно, ибо демократические ценности не позволяют отправить людей, ищущих лучшей жизни, обратно. Проблему не могут решить уже много лет. Помощь в перевозках оказывает мафия. Каждый, кто хочет в Италию, платит 5000 евро за транспортировку. Сейчас Лампедузе грозит настоящая экологическая катастрофа. Столько народу без воды, еды, туалета жить не могут. К тому же молодые африканцы очень конфликтные. Много потасовок, разборок, требуется вмешательство полиции и армии. Воду на остров доставляют в бутылках с материка, и стоимость ее сейчас зашкаливает до 10 евро за бутылку. Куда девать мусор? Сбор и утилизация грязи и пластика – отдельная огромная проблема. Мусор прибывшие бросают в море или просто на землю. Убирают его за ними итальянцы. Что будет дальше со всеми этими людьми? Они абсолютно необразованные. Перевозят за собой они также свои семьи, жен, детей. Кто-то будет успешно торговать наверняка наркотиками. Это обычное занятие нелегалов. Основное количество этих мигрантов, скорее всего, переберутся в другие страны ЕС, где, по их мнению, будут лучшие условия для жизни. Например, в такие страны, как Германия. Мне кажется, что, скорее всего, их не будут депортировать, потому что чаще всего они теряют свои документы и не признаются, откуда они прибыли. И получается непонятно, где по-настоящему их дом. Нам в Словении, скорее всего, не стоит опасаться наплыва этих нелегалов, потому что в Словении нет никаких предусмотренных пособий, нет никаких условий для них, и поэтому они, скорее всего, поедут напрямую куда-нибудь дальше, либо в Австрию, либо, как я уже упоминала, в Германию. Давайте немножко отвлечемся от новостей. Хочу обратить ваше внимание на вот эту вот кофточку, которая сегодня на мне надета. Эту кофту связала для меня моя подписчица. И если вы поклонники хендмейда и любите вязаные вещи, то хочу вам порекомендовать Наталью. Оставлю вам ее инстаграм-канал в описании под этим видео. Но у нас в Словении есть также проблемы с мигрантами. В Люблянском приюте для беженцев в районе Вич проживает более 1200 человек.
А этот приют рассчитан максимум на 350 человек. Как мы видим из новости, беженцам приходится спать в коридорах и даже во дворе. Этот приют патрулируют 2 полицейских. Ого, всего лишь 2 человека. За железной оградой, которая в некоторых местах используется для сушки белья, во внутреннем дворе можно увидеть временные кровати. Их более 1200 в помещениях, рассчитанных на размещение от 250 до 350 человек. В этом приюте проживают исключительно одинокие взрослые мужчины, большинство из которых приезжают из Марокко, Алжира, Афганистана и Пакистана. Людей моложе 21 года перевезли в другой приют в Лагатец из-за переполненности. У нас большие трудности с поиском дополнительных возможностей, в основном из-за противодействия местных сообществ. Да, но интересно, мне вот, кстати, вообще непонятно, какие там у них могут быть общественные противодействия. Я сейчас задалась вопросом, какие же общественные организации могут мешать такому благому делу, как приют для бездомных. И в ответ мне мой муж: ну как же, а ты бы хотела, чтобы у тебя под окном построили приют для нелегалов из Пакистана, Афганистана или еще из какой-нибудь неблагополучной страны? Но, конечно же, мой ответ: нет, я бы не хотела. Так что вывод какой? К сожалению, хоть Словения и маленькая страна, но мигрантов у нас здесь и своих предостаточно. А следующая новость очень важна для людей, которые переехали легально в Словению и которые получили новые биометрические удостоверения личности. Для мигрантов это ВНЖ или ПМЖ. Их стало возможным использовать в аптеках или в медицинских учреждениях вместо карточки ЗЗС. То есть сейчас можно уже не носить с собой карточку ЗЗС, а использовать свой словенский документ, удостоверяющий личность. Но пока это еще новшество, и оно не внедрено повсюду. Например, я вчера с ребенком была на приеме в поликлинике и спросила их после прочтения этой новости, могу ли я предоставить его удостоверение личности вместо страховой карточки. И мне ответили, что пока, к сожалению, такой возможности нет. Но, видимо, в ближайшее время такая возможность должна появиться повсюду в Словении. И я считаю, что это очень удобно. Вам не нужно будет больше носить с собой страховую карточку, а нужно будет только иметь с собой ВНЖ или ПМЖ. В Любляне на стадионе Стожицы 15 сентября прошел благотворительный футбольный матч в поддержку пострадавшим от наводнения в Словении. На этом футбольном матче было собрано 3,5 миллиона евро для пострадавших от августовского наводнения в Словении. В благотворительном матче приняли участие звезды мирового футбола, такие как Буфон, Малдини, Абидал, Цесарь, Занетти, Кобиашвили, Сидорф, Паулин, Бобан и много-много других имен. Но эти имена, к сожалению, мне ни о чем не говорят, так как я не являюсь поклонницей футбола. Шокирующая новость неожиданно пришла из Черногории в лучших традициях гангстерских фильмов. В Черногории обнаружили подкоп, который вел от Верховного суда в квартиру в доме напротив Верховного суда. На складе Верховного суда хранилось несколько тонн наркотиков и других вещественных доказательств, в том числе оружие. Сообщается, что неофициально исчезли почти 20 единиц оружия, которые являлись доказательствами против боссов организованной преступной группировки. Подземный туннель, шокировавший черногорскую общественность, имеет длину 30 метров и размеры отверстия 70 на 60 сантиметров. Также обнаружили фургон, предположительно принадлежавший преступникам, и разыскивают сейчас 6 подозреваемых. На складе, где хранятся доказательства, до вынесения окончательного приговора нет камер, но в коридорах вокруг есть камеры.
Туннель был обнаружен совершенно случайно, потому что один из сотрудников пожаловался на сквозняк. То есть если бы они просто чем-то бы закрыли это отверстие, то туннель до сих пор бы не был обнаружен. Следователи полагают, что злоумышленники хотели похитить доказательственные материалы по судебным делам против членов преступных группировок. Конечно же, это огромный удар по системе правосудия Черногории. И как я рассказывала в одном из своих видео про Черногорию, можете посмотреть, перейдя вот по этой ссылке, Черногория еще не готова для вступления в Евросоюз. Друзья, на этом моя выборка новостей подошла к концу. Призываю вас поддерживать меня, подписываться на канал, ставить лайки и делиться своим ценным мнением в комментариях. Пока-пока, до новых встреч!